Я птица Феникс, о Создатель мой свет, мой сознание, мое дыхание, моя сила, мое движение, моя сила божественная. О планеты мира, я призываю вас, ваш парад планеты начался, фонарики рая горит, свет на моем пути, освещайтесь, освещайтесь ярко, светло, алмазные дождевые капли, солнечные лучи, огненные стрела от Бога смыла меня все негативные и плохие, ненужные, тянущие назад каждой планете, даст мне честь и уважение, и благословение. Я призываю вас, гор самый высокий, достойный, мощный, отзывайтесь, я вас зову, отправьтесь, лестница и меч, я поднимаюсь к вам на вершине.